О, здравствуйте. здравствуйте. Да я с вами не буду жать руку, потому что для меня вы гнида, которая работала с ДНРовцами, сотрудничала и сейчас продолжает работать в милиции. Вы не знаете меня? Я представлюсь. дзинь за Андрей. Я хочу вас спросить. Скажите, дело, которое было возбуждено по 258-й на, на УВД, куда оно сейчас? Где оно? В Киеве или, или в Запорожье? Ну, в й Ну, нападение на ВД. На да. В Киеве, да, наскорее Ну все, что я услышал в Киеве, я все. Вы выполняете обовязки и не знаете, где она на самом деле? Я не занимаюсь этого дела. Да? А СБУ занимается, да. А можете дать комментарий? Сейчас, я как так закончу. получилось, что вы с террористами вступили в соглашение, в сговор, совместное патрулирование? Есть видео, видео, я могу вам показать. За это все болит. Все а так. за то, что вас не болит? За то, что такие люди, как, э, как Чечен, что? сидели вместе с ним, столом, за одним столом. А приходилось сделать сошли... все, чтобы не было. Да? Я не потерял ни одного человека здесь, ясно? Вы не, не потеряли? Ни раненого, да. Зато другие мая. потеряли, мирные мая. жители. Никто не потерял здесь. Да вы что, серьезно? Конечно. Да? Что? А что вы допустили такое на греческой? Я Объясните, допустил. пожалуйста, да. Это не и потом допустил. сидели вместе и говорили про совместное патрулирование. Я вам... Комментарии давать не буду. У меня есть министр, который все знает. Ясно. Я докладывал каждый свой шаг, то, что я делал. Да. Да. И даст да, даст мне права. Министр вам рассказывал, что вы договаривались нет, конечно же нет, с террористами. Конечно же нет. Вот, что умер? То есть то я это самоуправство, да? Да. Спасибо. Александр, что? Я вам могу показать видео, что происходит. Давайте Этот человек. Работает. Ну я. Мы не Подождите. Я вам объясню. Есть видео, где этот человек вместе с террористами сидел за столом, вместе давал вместе пресс-конференцию. Эти два сейчас, один сейчас в СИЗО сидит, один сейчас в бегах, так званый Чечен. Он вместе сидел на пресс-конференции и договаривался о совместном патрулировании. Террористы с милицией. И какое он имеет право сейчас вообще работать в милиции? Он на место, сейчас вы должны быть в СИЗО. Если вы, коллеги, если хотите, я вам могу дать видео. Это видео такое. То такое? Да. То такое, хорошо. Отличные слова. Я оперативный работник. Какой вы оперативный Вы ублюдок самый настоящий. Не оскорбляйте, хорошо? Это вот вы знаете про оциночный суд? Не оскорбляйте. Для я меня вы облюдок. Родябль. Я себя уважаю, я а вы не уважаете похуже, себя я и Мар понимаю, мариупольцев. Понятно? Я мариупольца люблю. А вот Руки оба, убери, вот, я тебе не мешаю. Ты а журналист, ты я тоже. Не помни, понял? Исполняющий обязанности начальника мариупольского городского управления полковник Вильси Маргун. Моя фамилия Кузьменко, зовут меня Денис Владиславович, координатор политического блока Донецкой Народной Республики в городе Мариуполь. Меня зовут Борис Андрей Александрович, координатор и комендант силового блока города Мариуполя. Все заинтересованы, все слои населения этого полумиллионного города в том, чтобы порядок был в городе, чтобы рабочие ходили на фабрики, заводы, дети ходили в институты, в школы, чтобы было спокойствие. Милиция выходит на маршруты патрулирования, совместно мы Проводим всякие мероприятия по охране общественного порядка со всеми слоями населения. Вот. Это самое главное. Ну и как бы тут в этом здании мы, наверное, сидеть не будем, управленцы. Тут будут сидеть те, которые до этого были э сотрудники по АБОПа. Вот, потому что надо заниматься документированием организованных преступных групп, которые, к сожалению, есть у нас в городе. По добровольной сдаче орудия, оружия, которое много ушло. По документированию незаконного хранения, ношения оружия. Как бы вот вот так, примерно так. Будем сотрудничать с правоохранительными органами, создавать совместные патрули на территории города Мариуполя и ближайших поселков, чтобы соблюдать порядок и спокойствие в городе и обеспечивать нормальное функционирование работы города. Мы неоднократно говорили о том, что у силового блока нашей Донецкой Народной Республики есть, находится оружие значит, с правом применения и ношения. Есть об этом соответствующие указы. После суток нахождения нас, силового блока Донецкой Народной Республики, в городе Мариуполе, он и был здесь, силовой блок, просто мы усилили его, в связи с последними событиями, которые происходили на территории города Мариуполя. Люди начали приносить оружие, сдавать оружие, которое было разграблено на воинской части, которую хунта спалила. Люди добровольно, увидев, что приехали нормальные, адекватные граждане этого же города Мариуполя, бывшие военные, вот этот автомат Калашникова принес мальчишка, которому 14 лет. Люди не хотят, чтобы это оружие гуляло на улицах, непонятно у кого и понятно где. Поэтому начали сдавать это оружие нам, силовому блоку Донецкой Народной Республики. Также хотелось бы сказать, что будет проведено расследование Донецкой Народной Республики в городе Мариуполе за безответственное и, значит, отношение к оружию в воинской части внутренних, значит, дел, значит, что повлекло за собой вот такое вот хождение в городе Мариуполе. Для чего? Мы все понимаем. Для того, чтобы здесь были конфликты, здесь новые какие-то банформирования, так сказать, организовывались. Этого не будет. Мы, значит, несколько раз обращались с самого начала, не было возможности. Сегодня ребята приехали к нам на помощь, это наши мариупольские ребята. Но мы хотим, значит, заверить всех жителей города Мариуполя о том, что... Значит, применяться оружие будет только в случае нападения, на в случае нападения незаконных вооруженных формирований со стороны незаконной, так сказать, власти. Или, мы уже видели примеры, когда расстреливали наших милиционеров. Только в этом случае. Все остальное оружие, значит, это до, для, вернее, так сказать, сохранения порядка в городе. Еще раз мы хотим сказать самое главное, что все мы, все мы ждем мира над нашей головой, над нашими головами, да. И Обязательно мы его сложим, но только тогда, когда перестанут гибнуть наши друзья, братья на всем Юго-Востоке, когда все, значит, войска отойдут в места своей дислокации, о чем мы настоятельно просим и пускай наши договоренности не берут за слабость. Мы не будем уподобаться Хунте, значит, в нашей республике, так сказать, выборы, они просто, ну, у нас нет выборов, мы отвечаем на такое. у нас выборов нет, да. Кто там к ним и как готовится? Я еще раз говорю, все будет в правовом поле для нашей Донецкой Республики. Давайте сделаем так. Если у вас есть вопросы сейчас к пожалуйста, задайте. Мы бы хотели еще пару слов на ваши вопросы ответить без Олег Валерьевича. Начиная с 11 числа, трудовые коллективы Мединвеста выступили с предложением о оказании помощи. Около 400 человек выходят ежесуточно. <coughs> казаки, ауганцы, представители ДНР. Выходят все. Весь город, кому равнодушно, порядок в городе и видно конкретные результаты. Перестали на улицах стрелять, перестали жечь, перестали мародерничать. Вот так это кратко, кратко. Гражданская позиция любого жителя нашего города. Что так сказать, что милиция стала на сторону наверное. Милиция стала на сторону народу. народа. Народа, и все. Я народа. Я вот 25 лет назад, я служу народу. Будет ли возбуждено уголовное дело по факту 9 мая? И кто будет возбуждать? Я вам объясню, дело возбуждено, занимается расследованием не мы, а служба безопасности Украины какую-то правовую оценку давать я не могу, потому что оно находится в ведении службы безопасности Украины.